Страна, привет. Перечная мята, крапива и бутоны цветов. Здесь, по-моему, 3 вида. Эти еще не распустились, хризантемы, а эти уже в самом расцвете сил. Ой, нет, здесь не 3 вида. Сейчас подойду. Надо прищепить. Ой, египетская сила меня все-таки уколола. Вот она, хризантемка. Красавица. Ну ладно, и ты хочешь полюбоваться, да? Нате, любуйтесь. Ты же цветок одного дня. Только комар еще прицепился ко мне.